Отец, послушай на время. Быть может, я в последний раз в молитве возношу прошение в жестокий свой бессмертный час. Я смертной муки не боюсь, ведь я Творец Небесный боюсь. Всегда Отец со мной рядом, я под Твоим великим взглядом в любви небесном возрастал, и вот теперь мой час настал. За слово истины высокое, не может враг никак понять, что мне не страшно умирать, пусть даже смертью и жестоко. Но вот молитву возношу, открывши боль души своей. Творец, о матери, прошу, помоги несчастной ей. Ведь у нее здесь один, единственный, любимый сын. Храни ее, Отец мой вечный, своей любовью бесконечной. Ее тебе я отдаю, твои божественные руки, о, дай ей силы, я молю, последний час мой смертной муки. Сейчас клоню свои колени, я пред лицем твоим молюсь, а завтра утром на арене престолу славы вознесусь. И сердце радостью объят еще чуть-чуть, еще немного, и я взлечу в небесный град, и буду жить с тобою, с Богом. Ночная спящая столица, великий город. Город Рим, где глубоко в сырой темнице молился вольное небо сын. Ночная летняя прохлада укрыла все свое рассоль, и тихо спящая отрада дарила сладостный покой. Молитвой сердце укрепил, спокойно спал страдалец юный, и луч в окно проникнув в умное его собой осветил. В нем все дышало красотою, в чертах небесного лица в предсмертный час он был спокоен, как сын великого Творца. Таких, как он, тот час немало за Бога свято умирало, чтоб среди языческих держав любовь Христа торжествовала. И кровь божественных детей арены Рима обогрела, но все сильнее среди скорбей живая вера. Вот ночь и время пролетела, и дверь тоскливо заскрипела, и стражи выполняют указ идут, и он последний раз по римским улицам шагает. И с болью в сердце вспоминает, а сколько же его друзей дорогой этой прошагали, и после свято умирали от жутких пыток палачей. Но тут дорогу преграждает, колени не успев дойти, он взгляд знакомых глаз встречает. Почти в конце всего пути, как сразу руки ослабели, как сердце заболело рано, губами слышно еле-еле он прошептал с тоскою: «Мама!» И сразу сердце с болью сжалось, от муки дикой, неземной, во взгляде просьба вдруг промолвилась, не проси его мольбой. «Не надо, мамочка, ты слышишь? Меня не нужно убивать! Ведь ты с трудом от боли дышишь, зачем тебе сильнее страдать? Сейчас открой клетки двери, как в муке будешь ты взять, когда меня на части звери клыками будут раздирать? О, пожалей себя, родная, молю ты, не мучь себя, как страшно мука эта злая! Уйди, жена, прошу тебя!» Но отрезкий взгляд глубокий сказал с любовью неземной: «Сынок, я здесь не одиноко, со мною Бог, Отец Святой. Ты прав, жестокая эта мука, но наш Господь страдал сильней. Иди, пусть краткая разлука приблизит нас к Царю Царей». О, христианское терпение, как силен Бог твой небеса. Не знаешь, что такое страх, твои наследники спасения. Пред тем народом воин веры, какой он все же молодой, последний вздох
прыжок пантеры, и льется кровь его сырьевой. Закрылись юные глаза, венец страдания приемля, и материнская слеза упала на сырую землю. Года летят, летят стрелой. Как быстро время пробегает. И мы, идя земной тропой, следы кровавые встречаем. Они все время там лежат. Их толще времени не скроет. Они о многом говорят. Все воды мира их не смоют. Быть может, каждого из нас страдания в мире так же ждут. Но тот, кто нас однажды спас, благословит зимой ждут. Пусть будет горе, пусть мучение и испытания впереди. Но мы идем в страну спасения, надежды.